Процедуру мы уже не раз озвучивали. Это публичное собеседование с исполняющим обязанности городской головы. Для чего она? Для того, чтобы чиновник, уже готовясь к своей работе, знал, что он будет под громаде. На участь у конкурсе на замещение вакантной посады начальника видеосвиты не дошли заявы от Овчаренко Вадима Миколаевича до Коробка Дмитра Владимировича. Коробка. Господин Коробка. Слава Украине. Шановна громада, слава Добре, Україні! Слава. Якщо не заперечуєте, я буду розмовляти російською, чисто з технічно моз поставили, Я не, не, не виговарюю багато звуки зараз. Я не хочу поки бути на деяких рішеннях у нас. Вас привітали, слава Україні. Ні, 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 добре, ви патріот. Я, я, я я, не, не, ви так, що? Слухайте, сховайте ну, питання. Слухайте. питання. питання. Ви патріот, скажіть мені, будь ласка, перед цілим залом, гімн України, державною мовою. Якщо ви патріот, гімн України, гімн України, я зараз на пам'ять не спою. <кліп> я і, і кривлятися навіть не буду. Я вам одразу об этом говорю. <праць> Народився 17 лютого 1973 року, українець, міста Лазова, Харьковская область. Вы понимаете, я общалась с человеком моего моего возраста. Так вот, она до сих пор преподает в школе, поддерживает ДНР, и мы с ней очень споричались, спорили. Я ей говорила, как можно, это наша страна, страну родину, как и родители не выбирают. Пришла горстка людей, сорвала флаг моей страны, растоптала. И мы поддерживаем. Сейчас она зарабатывает те деньги. И на мой вопрос, как же ты проводила, 1 сентября урок едность. Она сказала, я его не проводила. Там вся семья, понимаете? И человек продолжает работать. И знаете, сколько таких в школе? Вадим Николаевич, может быть, скажем так, он скромный человек, но я хотел бы сказать, действительно, этот человек, он ведет волонтерскую деятельность, причем эту волонтерскую деятельность он ведет не просто где-то в тылу. Это человек, который вместе с моими ребятами посещал такие горячие точки, как Маринка, как Счастье, как Пески. Куда доставлялась гуманитарная помощь? Одну минуту. Я просто э, Николай сейчас знаю очень давно, поэтому я снимаю свою кандидатуру. Молодец! <плодисменты> Это действительно был шаг мужчины который действительно увидел общественное мнение, общественную позицию. И не, и не начал раскалывать общество на вот такие вот дестабилизационные действия, которые были в предыдущих громадских слуханиях. Большое вам спасибо. Значит, подытоживая, вы снимаете свои документы. Значит, на экзамен в понедельник в 3 часа вы не приходите. Экзамен в понедельник в 3 часа, приходите, пишете, сдаете и потім спецперевірка. На этом завершуємо.